Ребят, всем привет! Приветствую вас на канале Money Online. Сегодня будет обзор, как вы можете уже заметить по названию видео, на likesrock.com. Будет не просто обзор, а с той фишкой, которой я хочу с вами поделиться. Те, кто в танке, этот сайт по раскрутке своих социальных сетей, каналов, а также заработка на своих социальных сетях. Итак, ссылка обязательно будет регистрации проекта в описании. Мы перейдем сейчас к главному, то, что я хочу с вами поделиться. Здесь мы будем устанавливать программу для скрипта и сам скрипт, чтобы бот, грубо говоря, этот скрипт выполнял за нас задания, и деньги зарабатывались автоматически. Итак, сначала начнем с того, что мы установим программу, то есть установим приложение для браузера. Приложение будем мы ставить на Mozilla. Ну, также я покажу вам, как ставится это приложение в Google Chrome. Итак, переходим мы в меню настройки, дополнительно, и в расширениях пишем iMacros. Здесь мы устанавливаем iMacros for Firefox, нажимаем установить, проходит установка, нажимаем перезапустить сейчас. У нас перезапускается браузер, и уже появляется вот такая вот иконка для того, чтобы зайти нам, открыть меню самой программы. Сейчас, секундочку, я открою. А сейчас я вам покажу, как это сделать на Google Chrome, потому что очень много бывает вопросов, именно как установить это приложение на других браузерах. В Google Chrome у нас делается все просто. Мы переходим в меню, настройки, расширения. В расширениях мотаем до самого конца, нажимаем еще расширение. Также прописываем в поиске iMacros. Нажимаем Enter. Итак, у нас открылось меню. Видите, расширение iMacros for Chrome. Нажимаем установить. Установить расширение. У нас проходит установка, и все. Управление одинаково, что в Google Chrome, также и в Mozilla. Ну, я вам покажу на примере Mozilla. Итак, продолжим. Ссылочка на скрипт будет обязательно в описании. Обязательно проходим, качаем. И у вас будет вот такой скрипт. Называться он будет likesrock surfing. IIM с расширением. И вот этот скрипт мы закидываем в Windows в папку документы, папка iMacros. И сюда макрос. Сюда мы ее закидываем и оставляем. Пол дела, грубо говоря, у нас сделано. После регистрации на этом проекте вы заходите в личный кабинет. После того, как вы зашли в кабинет, ставите здесь русский язык и переходите в вкладку «Веб-сайт». Также проходим вкладку «Просмотр сайтов». У вас открывается меню с выполнением задания. Что вам обязательно скажу, пройдитесь по всем страничкам. Это недолго, займет у вас пару секунд. Я сейчас расскажу, зачем это. Сейчас вот у нас не было такой, но у этого сайта есть проверка на бот. То есть будет ссылка дана, написано не нажимать, и в описании проверка на бота. Если она у вас такая будет, то просто нажмете скрыть и все, и забудете про нее. Далее, что нам нужно, чтобы запустить нам скрипт? Для этого мы открываем меню iMacros,
Если вы все сделали правильно, закинули вы закинули макрос в нужную папку, это документы, macros. Если вы сюда закинули, то у вас в этом меню сбоку, когда вы нажмете на iMacros расширение, у вас этот список будет ваших макросов в этом списке. Извините за тавтологию. Масло масляное, грубо говоря. Вот. И далее у нас все готово к работе. Что мы делаем дальше? Нажимаем здесь максимум, ну я ставлю, грубо говоря, 500, потому что я оставляю работать на весь день и ухожу куда-нибудь или занимаюсь своими делами. И нажимаю воспроизвести цикл. То есть здесь у нас 182 записи, и он их все выполнил. Потом я этот скрипт доработаю. Здесь у него есть один нюанс, то что когда он заканчивает выполнение всех заданий, он страницу не обновляет. То есть если появятся какие-то новые сайты, то он их не отобразит. Но это я поправлю в будущем, когда будет время, и обязательно будет видео на эту тему, и обязательно, конечно же, на скрипт. Так что нажимаем воспроизвести цикл, и он начинает выполнять. Сейчас вы посмотрите, как он их выполняет. Как вы можете заметить, он все сам нажал, и нам зачислились денежки на счет. Также он сразу же переходит на следующий сайт и выполняет дальше задание. Есть такие нюансы, что есть некоторые сайты, на которых нужно оставаться на странице, и тогда только зачислятся деньги. Но их очень мало, так что можно сворачивать и заниматься своим делом. То есть я сворачиваю, и он выполняет свою поставленную задачу. Так что ссылка на регистрацию проекта будет в описании, ссылка на скрипт будет тоже в описании. Качайте, пользуйтесь и зарабатывайте. Будет еще видео по просмотрам YouTube на этом же сайте, но я подумаю, делать не делать видео, так как скрипт работает кривовато, и как поправить его я еще пока не знаю. Так что для вас был канал Money Online, все ссылочки в описании. Если тебе это было видео полезно, обязательно поставь лайк и подпишись на канал. Всем пока!